Для нас это очень большой сегмент. В зале больше десятка предпринимателей. У всех один вопрос. Как работать в таких условиях? Сегодня в Казани 81 тысяча предприятий малого и среднего бизнеса, на которых заняты 200 тысяч человек. Мы очень большое значение всегда придавали открытию летних кафе в летний период. Первыми к градоначальнику обратились представители общепита. Сегодня в этой отрасли занято 12 тысяч человек. По их словам, проходимость в заведениях города упала на 70%. Многие терпят убытки. В такой ситуации могли бы помочь арендные каникулы. Если площадь летнего кафе позволяет сидеть на расстоянии, это вот как раз уменьшает риски безопасности, здоровья людей, и тем самым хотели попросить, чтобы аренда земли, которую мы каждый год платили за летний кафе, в этом году нам дали, значит, каникулы в этом плане. Как рассказал Ильсур Мешин, просьба по летним кафе будет поддержана, торги проводить не будут. Эта отрасль сильно выросла, поэтому она первой принимает на себя удар. В этом году мы не будем взимать плату арендную, но единственное пожелание будет, чтобы с архитектурой все-таки согласовывали. Во время пандемии трудности и у торговых центров. Потоки покупателей снизились на 70%. В год бывает порядка 15 миллионов человек, это от 30 до 70 тысяч человек в день. Работает 2500 сотрудников в здании. О них тоже надо сейчас думать. За этот период все арендаторы уже успели обратиться за скидками. Кто-то про отсрочку, кто-то вообще про каникулы. Тяжелая ситуация складывается и на рынке наружной рекламы. Из-за отсутствия культурных и спортивных мероприятий компании несут огромные убытки. С 15 марта мы почувствовали сильный отток текущих размещений, то есть клиенты стали снимать размещения на будущие периоды. Очень важно в текущей ситуации для рынка, чтобы мы не просто там снизили аренду, а город и республика нас постарались поддержать. Могу сказать, что мы оперативно сможем принять решение и предоставить отсрочку платежа по договорам, которые вы говорите, это почти 80 миллионов для городского бюджета. Но пока мы примем решение перенести этот платеж на 2021 год, на первый квартал. Для того, чтобы рекламные щиты не опустели, градоначальник также поддержал предложение занять их социальной рекламой по борьбе с коронавирусом в счет арендных платежей. Кроме того, по просьбе предпринимателей, на ближайшие полгода муниципальные парковки станут бесплатными и в субботу, а в будни за них можно будет не платить после 6 часов вечера. Рамиль Галиуллин, ТНВ, Казань. Yoz yaxshi xabarlar olib kela. Yangi asr kanalında dunyo ko'rgan Jili izleyjonlar filmin qabat qarorga tilaysizmi? Ko'p sonli tomoshachilar so'rovi bo'yicha filmning barliq seriyalarini hozir tnv.ru saytida ko'rarga bo'ladi. Все новости дня, выпуски программы «Новости Татарстана», программы и фильмы на сайте tnv.ru и на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.